Знаю. Почему не думал? У меня нет времени думать, потому что если я буду думать, то кто будет заботиться. И остальные также, если каждый будет думать о всяком, то ничего мы не придумаем, потому как перемремся от холода и голода. Погоди, Бастиан, вы очень смелые и храбрые люди, но неужели вам нравится так жить? Вы всегда так жили. Правда, мой дед рассказывал, что раньше здесь было тепло и зима была короткой. Но это все сказочки. Давай я покажу тебе дорогу. Смотри, видишь вон ту скалу? Видишь? По правой стороне идет карниз. Не широкий, но чистый, снег там не задерживается. Самое опасное — это черной скалой, видишь? Вижу. Там держись подальше от края. Понял? Понял. Дальше тебе нужно вот туда, где карниз идет уступанный вверх. Да идешь? Я постараюсь, послушай, Бастиан, как странно нависает вон та черная скала над пещере. А до нее можно добраться, а? Можно, но тебе туда не надо. Тебе нужна вон та черная скала. Да, понял, Бастиан, понял, теперь я все понял. Вернемся в пещеру. Давай прощаться. Бастиан, послушай меня, ты бы хотел, чтобы в долине снова стало тепло и ветер исчез, а? Не знаю, наверное, да. А ты мне ответь, зачем говорить о том, чего не в силах изменить? Как знать? Как знать, понять суть, это уже полдела. Вот я, например, понимаю, что холод в вашу долину приносит северный ветер. Это каждый ось понимает. Но как ты остановишь ветер? Давай прощаться. Я могу избавить долину от ветра. Правильно про тебя кузнец сказал, сказочник и Идем, есть. Бастиан. Ну подойди сюда. Давай прощаться. Смотри, видишь, как странно нависает та черная скала над ущельем. Это же очевидно, она держится на одном честном слове. Нужно вызвать обвал. Покатившись вниз, она вызовет обвал, запрет ущелье. Все, обвал запрет ветер, понимаешь? Все верно. Осталось пустяки. Сдвинуть с места пол скалы. Да, я это сделаю при помощи вот этих вот камешков, над которыми ты так потешался. Держи. Это сера, это селитра. Угли от костра должен вход пойти. Возьми. Так, Бастиан, ты очень сильный, растолки их, сделай смесь. Только очень осторожно, смесь может взорваться. Камешки могут взорваться. Так, могут. Очень осторожно, растолки их, иди, займись, а я пока подумаю, куда положить заряд. Ну что ж, ветер, сегодня тебе придется задуть в другую сторону. Впрочем, тебе ведь все равно куда дуть, не так ли? Вот и хорошо. По крайней мере, ты на меня не обижаешься. А люди, они только обрадуются и скажут спасибо!